Две звезды, два сильных голоса. Сегодня они спели дуэтом в Казани. Дина Гарипова и Эльмира Калимуллина, финалистки шоу проекта «Голос», которые обошли тысячи конкурентов со всей России. Сейчас они пока дома вместе со своими родными и друзьями, но совсем скоро Дина подпишет контракт со звукозаписывающей студией, а Эльмира еще только рассматривает многочисленные предложения из Первопрестольной. Именно проект дал им шанс воплотить мечту в реальность. Какова жизнь после шоу? О чем будет первая книга Дины Гариповой и почему Эльмира Калимуллина таланту предпочитает труд, расскажет Диана Махмутова. Первым делом, когда вернулась сюда, наверное, главное, что я сделала, это просто выдохнула. Они еще не могут поверить в свою победу и в то, что сейчас уже дома, рядом с родными, близкими и друзьями. А когда только все начиналось, путь к финалу казался недосягаемым. До слепого прослушивания именно с него зрителям и начали показывать участников был еще и предварительный кастинг, пройдя который наши девушки мечтали увидеть два волшебных слова «Выбираю тебя». И напоследок я скажу. Дине повезло в последний момент. Ее будущий наставник Александр Борисович Градский нажал кнопку за несколько секунд до завершения песни. Казавшийся строгим и жестким, на деле, говорит девушка, он оказался совсем другим. Мы чувствовали, как вот он переживает, и какая-то вот, не знаю, нить между нами вот тянется, между каждым участником. И он за каждого прям вот нервничает, переживает. Я так боялась, чтобы там ничего не испортить, чтобы сделать все именно так, как он говорил. С Эльмирой работала Пелагея вместе со своей мамой Светланой, которая ведет свою дочь с самого начала ее творческой карьеры. Наставники работали порой даже без сна, уделяя внимание каждой детали до мельчайших жестов и взглядов. Если я что-то не понимала, мама Света вставала на дыбы и говорила: что такое? Неужели ты не понимаешь? Надо сделать так, а не по-другому. Путь девушки прошли действительно очень сложный, такой, о котором можно теперь и книги писать. Дина Гарипова уже думает выпустить пособие для тех, кто только начинает свой путь к звездам. Нужно верить в себя, нужно двигаться дальше, и все получится. И я надеюсь, что я смогу все-таки создать какой-то такой материал, который сможет, возможно, кому-то помочь дальше. А связывать свою жизнь дальше с журналистикой было бы очень интересно, но также я вот не знаю, как сложится судьба. Станет ли Дина журналистом, пока не ясно. А вот то, что в ближайшие 5 лет ей предстоит работать над своими сольными альбомами и ездить на гастроли, уже известно. Главный приз проекта – подписание контракта со звукозаписывающей студией. Занявшая второе место Эльмира Калимуллина планирует не забывать и татарский репертуар, которым покорила своего наставника. Для всего Татарстана победа девушек стала новогодним подарком. Для них же самих сюрпризы не закончились. Теперь Дина Гарипова и Эльмира Калимуллина – заслуженные артистки Татарстана. Когда я увидела смс-ку о том, что нас с Диной наградили таким званием, я завизжала, откуда голос появился, не знаю. Я сразу же пишу Дине: Дина, мы заслуженные. Столь высокое звание, победа и популярность пока еще не заразили девушек звездной болезнью. Мне хочется стать не звездой, там, не популярной личностью какой-то, а вот именно артистом. И пока я только начала идти вот к этому званию и буду продолжать двигаться дальше. Своими секретами успеха Эльмира и Дина назвали целеустремленность и веру в себя. Но, конечно, без таланта здесь не обойтись. Талант, безусловно, должен присутствовать для того, чтобы проявлять какие-то свои способности. Но я придерживаюсь такого правила, что все-таки 99% труда и 1% таланта. За время проекта в дуэте Эльмира и Дина пели со многими артистами, а вот вдвоем выступать им еще не приходилось. И сегодняшнее новогоднее поздравление стало первым шагом к долгому сотрудничеству. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Диана Махмутова, Рустам Залилеев, столица.